привет! Вы на канале Energy Kid Show, и сегодня мы будем учиться метко стрелять из пистолета. Нам понадобится вот такой вот деревянный пистолет, очки для стрельбы, патроны, мишень. Итак, приступим. Я заряжаю пистолет патроном. Итак, мы зарядили. Первый к стрельбе готов. А если вам понравилось, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и жмите на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео.